Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня продолжаем цикл наших занятий по публичным выступлениям, да, массовым мероприятиям и продолжаем нашу тему. Напоминаю, меня зовут Евгения Олеговна. Можно задавать вопросы по ходу нашего занятия, можете делиться мнением своим в чате, да, либо задавать вопросы по чату, либо если есть желание, есть такая возможность, и есть такие примеры, то можете включать аудио и, собственно, делиться мнением так со всеми нами онлайн. Сегодня рассматриваем подтему моральный настрой на выступление, борьба со страхом. Напоминаю, в прошлый раз мы поговорили, собственно, о самой методике, да, проведения массовых мероприятий, а сегодня углубимся, да, в дебри проведения массовых мероприятий. Значит, да, все помним, да, с прошлого занятия, но кто не был, напомню, может быть, у нас есть новоприбывшие, да, что вообще массовое мероприятие – это большая работа, да, как на докоммуникативном этапе, то есть на этапе подготовки, на коммуникативном, то есть на этапе самого проведения мероприятия, так и на посткоммуникативном, то есть уже по анализу самого мероприятия, может быть, по его модернизации, да, почему нет, потому что это очень эффективно, когда вы первый раз прогнали выступление свое, посмотреть, а было ли оно настолько успешным, насколько мы хотели его видеть, да, и в связи с этим что-то подкорректировать. Это нормальная практика, так, собственно, делают все, да. Ну, давайте начнем тогда, да. Еще забыла сказать, что чтобы в прошлый раз мы с вами рассмотрели также дыхательную гимнастику для того, чтобы успокоиться, и артикуляционную для того, чтобы расслабить свой артикуляционный аппарат и, конечно же, придать больше своему выступлению убедительность, да, и четкость. Спасибо большое за карты обратной связи, которые вы оставили. Увидела ваши пожелания по поводу приведения примеров. Да, сегодня будут некоторые. Так, примеры и внешнего вида оратора, и эффективных выступлений, и эффективных презентаций будут показаны мною на дальнейших наших занятиях. Поэтому наберитесь терпения. Давайте начнем сегодняшнюю тему, да, публичное выступление, проведение массовых мероприятий, моральные настроенные выступления и борьба со страхом. Борьба со страхом, некоторые моменты рассмотрели уже на прошлом занятии, сегодня немножечко продолжим. Давайте начнем с того. Есть таких глобально, да, два типа ораторов, которые, сразу скажу вам, они не самые замечательные, да, они неправильные, такими ораторы не должны быть, да. Первый тип. Хочу понравиться публике и жду аплодисментов. То есть здесь мы понимаем, что сам оратор, да, сам человек, который проводит какое-то публичное выступление, какое-то массовое, пусть даже библиотечное мероприятие, да, он нацелен на самого себя, самолюбование. Это в корне неверно. Почему? Ну, потому что в первую очередь, да, вы в этой аудитории, в которой вы проводите свое занятие, вы не одни, да, и вы обязательно должны откликаться не только на свое мироощущение, да, но и на реакцию публики, да, и быть ориентированным прежде всего не только на себя, но и на них. Второй тип, который тоже, так скажем, не добавит нам убедительности, да, это достаточно ли сжатое изложение, интересна ли тема. Вы знаете такой тип оратора, может быть, кто-то на этапе того, как стартовал, да, только в проведении массовых мероприятий, да, на этой стезю только встал, возможно, были такие волнения, потому что это нормально, да, достаточно ли сжатое изложение, интересна ли тема, заинтересуется ли вообще кто-то ли вообще придет, да, такие часто мучили, пожалуй, каждого мысли. Это почему этот тип тоже не успешен? Ну, потому что он ориентирован на то, что ты говоришь, да, то есть на саму информацию. И получается, из контекста выпадает сама личность оратора, да, и личности тех, которые придут на ваше мероприятие, люди, да. Поэтому это тоже отметаем, да. И я предлагаю другой тип, да,
тип эффективного оратора, прежде всего, да. Люди в этой аудитории самые важные люди в моей жизни на данный момент. То есть все, я отключился от тех проблем, которые у меня, возможно, были дома, я отключился от всего, и для меня сейчас существует только эта аудитория, эти люди и моя тема, да, которую я очень люблю. И я буду наслаждаться моментом и выступать от души. Действительно, когда ты, как сейчас современным сленгом сказать, когда ты сам кайфуешь от своего выступления, да, тогда и люди тоже заряжаются этими эмоциями, да, и, конечно, тоже проникаются твоей любовью, твоей заинтересованностью. И, возможно, даже кто-то из них не только прослушает ваше публичное выступление, ваше массовое мероприятие посетит, но и продолжит интересоваться этой темой, продолжит искать какую-то новую информацию, посетит отделы вашей библиотеки, да, и возьмет нужную литературу по теме, да, это тогда будет, конечно, победа, такая маленькая победа этого оратора, да, отдельно взятого библиотекаря, который провел массовое мероприятие. Да? То есть запомните, люди в этой аудитории, в которой я сейчас нахожусь, они самые важные люди в моей жизни в данный момент. Других проблем у меня нет. Я буду наслаждаться этим моментом и выступать от души. Да? Пожалуйста, запомните, именно такой настрой, да, именно такой моральный настрой должен быть у оратора. Не на себя я все беру, я такой хороший, я такой замечательный, да, пожалуйста, у меня такая тема потрясающая, я ее так хорошо изложу сейчас, мне нужны необходимые аплодисменты, да, то есть не на это мы нацелены, а именно нацелены на все сразу, да. Это сложнее, конечно, но тем не менее важно. Давайте дальше. Моральный настрой, да. Прежде всего, да, необходимо собрать, как мы уже говорили на прошлом занятии, да, и сейчас продолжим, информацию, необходимую для проведения мероприятия. Ее должно быть много, ее должно быть масса. Вы должны будете из всего этого массива выделить главное. Да? Потому что я убеждена, что относительно любой темы можно копаться, наверное, годами и посвятить целую человеческую жизнь, да, как делают это ученые, посвящая себя одной отдельно взятой теме, да, и даже не успеть ее изучить. Поэтому библиотекаря важная миссия такая – это всю литературу, посвященную теме, переработать и, как сказать, как орешки, да, наверное, очистить орешки, да, точно так же оставить все самое главное, ядрышки, все самое интересное для читателей. Потому что они пришли, пользователи библиотеки, они пришли, они готовы посвятить этой теме 45 минут, час, да, как правило, мероприятие не длится дольше, если это не какая-либо конференция, да, то есть за этот маленький промежуток времени, достаточно небольшой, да, важно передать очень огромный массив информации, но тем не менее самое интересное, выжимки, да, которые вам понравились и которые будут обязательно интересны вашим слушателям. Это вы должны заранее проработать. План проведения мероприятий, то есть любое выступление ваше, если у него не будет плана, если вы не уложите его в какой-то план, который будет обязательно логичен, то, собственно, это проигрышное выступление, да, когда вы в каком-то потоке, в сумбурном пытаетесь вспомнить, что вы хотели сказать, мысли у вас кружатся, да, ничего вам не помогает при этом, то, конечно, собственно, ни зрителям это не понравится, ни самому оратору, и не будет того эффекта, который мы ждем, то есть мы не насладимся этим мероприятием. И зрители, конечно, слушатели тоже этим мероприятием наслаждаться не смогут. И третье – это внешний вид. То есть все это входит, три таких кита, на которых держится, да, все наше выступление, внешний вид свой. Обязательно нужно тоже продумывать. Почему? Да? Прежде всего, внешний вид ваш должен быть уместен. Я размышляла накануне и вообще все время об этом думаю, да, бывают ли такие библиотечные мероприятия, которые проводятся в стенах библиотеки, которые бы могли, например, не соответствовать, да, не подчиняться деловому стилю, да, согласно требованиям, которые нам диктует деловой этикет, требования именно к деловому гардеробу. Пожалуй, нет, да, понятно, что конечно, важен контекст мероприятия, да, то есть если вы, например, приглашены на какую-то байкерскую вечеринку и вам сказали какую-то литературу, например, осветить, то там, наверное,
немножко неуместно будет, если вы придете в строгом деловом костюме, да, все-таки нужно как-то влиться в эту среду. Хотя, может быть, с библиотечной темой изгодится деловой стиль. Я, пожалуйста, жду вот вашу реакцию, да, может быть, какие-то интересные примеры из практики, где вам довелось побывать, например, где можно было одеться как-то интересно, да, например, как-то вот соответственно контексту мероприятия. То есть где деловой стиль был бы неуместен. Вот мне будет это интересно посмотреть от вас, послушать, обратную связь получить, потому что как раз-таки, по-моему, следующее занятие мы посвятим именно внешнему виду, да, и внешнему облику оратора. Вот я, если такое есть, у меня такая большая просьба к вам. Давайте продолжим, да, то есть мы, значит, информация, которую мы подготавливаем, план и обязательно внешний вид. Поехали дальше. Как нас воспринимают люди, да? Теперь нам важно понять, а как же нас воспримет наша аудитория, которая сейчас перед нами, да? Это мы должны проанализировать заранее. Не тогда, когда я пришел в аудиторию, я уже провожу массовые мероприятия. И это должна быть такая большая работа, еще проведена до. Ну, ни для кого не секрет, да, есть... Кстати, вот расскажу, да, проведено было исследование, они проводятся, конечно, регулярно, и было выявлено учеными, да, статистами, что, значит, есть 3 ипостаси, да, как мы выглядим, как мы говорим и что мы говорим. И ученые выявили, да, что более 50%, да, респондентов ответили, что очень важно то, как выглядит оратор, как выглядит человек, да, который будет проводить массовое мероприятие, ну или любое другое выступление. Только на втором месте то, как мы говорим, даже заметьте, пожалуйста, не что мы говорим, не та информация, которую мы готовили к массовому мероприятию, а как мы ее преподносим, да, то есть какой интонацией, да, правильно ли мы употребляем конструкции, да, синтаксические, правильно ли употребляем слова, которые выбрали, да, то есть все то, как мы говорим, наша манера общения. Это на втором месте, это почти 30% отметили, что это важно. Ну и на оставшиеся проценты, как мы понимаем, да, это порядка 15, остается то, что мы говорим. Представляете, то есть мы такой большой пласт подняли, большой пласт литературы, фильмов, возможно, посмотрели, источников проработали, чтобы всего лишь в 15% это нас оценили, 15% всей аудитории. Представьте, это, конечно, мизер, да, и в связи с этим, посмотреть, немножечко меняются приоритеты, да, наверное, как мы должны готовиться к мероприятию, да, безусловно, мы должны все это прорабатывать параллельно, но наиболее важен, да, получается, что даже не та информация наиболее важна, которую мы готовим, как внешний вид, да, поэтому внешний вид очень-очень-очень важен для оратора. Если вы будете привлекательны, да, для людей, то они, конечно, будут оценивать вас положительно. Только потом, да, как мы говорим, как это относится, конечно, к плану мероприятия, выступления. И только на последнем месте, да, информация, необходимая для проведения мероприятия, то есть та информация, которую мы проработали на докоммуникативном этапе подготовки к массовому мероприятию. Да, вот такое. Пожалуйста, запомните. И есть замечательная поговорка, да, встречают по одежке, провожают по уму. И действительно, она рабочая, да, она действительно актуальна по сей день остается, поэтому о ней, пожалуйста, не забывайте. Кстати, внешний вид, да, делового человека, он требует определенного даже, ну, аккуратности, чистоты, безусловно, да, ну и строгости, безусловно, да. Давайте дальше наш разговор продолжим. Как теперь о настроении немножечко, да, поговорим о том, не только об одежде, да, но и ведь мы выглядим еще, должны выглядеть еще и уверенно, да, еще и доброжелательно. Ну, давайте разберемся. Когда мы отлично выглядим, да, потому что только одежда здесь не поможешь, к сожалению, да, или к счастью. Люди, значит, вас оценивают по одежде, оценили, да, но помимо этого еще есть тот внутренний образ, внутренний мир, внутреннее сияние, да. Когда мы отлично выглядим? Мы выглядим отлично, когда мы чувствуем себя уверенно.
Когда мы чувствуем уверенно, мы поговорили с вами на прошлом занятии, в прошлый раз, да, мы чувствуем себя уверенно, когда мы уверены в своей теме, проработали ее от и до, да, спрогнозировали, какие могут быть заданы вопросы, да, спрогнозировали ответы, да, и, конечно же, это поднимает уверенность в себе. И люди должны видеть обязательно ваше уважение к себе, да, не только к себе, вернее, да, но и к мероприятию, да. Вы должны быть уверены в себе, только это принесет успех. Чем лучше выглядим, тем лучше настроены по отношению к нам окружающие. Опять же, наткнулась на такое интересное исследование, которое проводил тоже один из институтов. Значит, предложили 16 фотографий различных людей, да, различным группам людей, несколько групп было. Значит, первой группе было задание расположить эти фотографии от, ну, как они, конечно, посчитают, да, от более красивых людей к менее, да, то есть самый красивый человек был на первой фотографии, да, по мнению респондентов, и самый некрасивый на последнем. Значит, они выстроили определенным образом эти фотографии. Второй группе предложили, опять же, эти 16 фотографий, да, и предложили уже расположить эти фотографии по тому параметру, как они считают, кто лучше из этих людей, по их мнению, опять же, да, лучше учится. То есть они, опять же, расположили, вот первый, самый лучше учится, да, лучше всех учится, второй чуть похуже, ну и так далее, до 16 фотографии. И третьей группе предложили эти же 16 фотографий расположить в порядке уменьшения заработной платы. Да? То есть человек на первой фотографии должен был получать, как они полагали, больше всех, да, а на последней меньше всех. Так вот, удивительно было то, что все три группы расположили, ну, понятно, были некоторые, да, некоторые несоответствия, но расположили в большинстве своем эти фотографии таким образом, что на фотографии с самым красивым человеком, да, и фотография с самым успешным в обучении человека, и с тем, кто больше всех зарабатывает, был один и тот же человек. То есть люди считали, что это красивый человек, значит, он хороший. И до сих пор, да, такое мнение, конечно, бытует, да, то есть человек, который красивый, он априори хороший. Поэтому красота – это не только, да, то есть это все в совокупности весь ваш образ, да, поэтому важно казаться хорошим, важно именно свой внешний вид выстроить таким образом, что люди воспринимали нас как красивых, хороших, значит, я дам вам знания на своем мероприятии, да, и вы, собственно, получите какие-то результаты после массового мероприятия, на которое вы пришли, которому посвятили время, которому время уделили, да, это тоже очень важно. Ну, смотрите, теперь поговорим вот как раз-таки о внутреннем сиянии, да, то есть разобрались, красивый он, хороший, он самый успешный и так далее. Красота ведь, да, красота, о которой мы сейчас говорили, в том числе, это далеко не одежда, не прическа и не макияж, который вы в том или ином контексте, на том или ином мероприятии используете, да. Красота – это прежде всего харизма, да. Наверное, все замечали, бывают такие люди, ну вот не скажешь, что он красивый, да, может быть, не такие прекрасные черты лица, но он настолько интересный, настолько харизматичный, настолько действительно доброжелательный, да, что с ним хочется общаться. К нему тянутся люди, он представляет собой такой интерес среди зрителей, да, и наверняка у каждого такой человек в его окружении есть. И действительно, это вот самое то, что надо, это яблочко, это 10 из 10 баллов, как говорится, да. Красота – это хорошее настроение и доброжелательность. На прошлом занятии я уже сказала, что, собственно, доброжелательность – это вообще сейчас в тренде, да, это основное требование делового этикета доброжелательность, потому что сейчас все открыты люди, да, все друг другу лояльны, мы должны быть, ну, именно вот это пропагандировать, это дружелюбие, да, как раньше, например, было, да, и сейчас еще такие приколы, да, по телевизору, когда заходят куда-то в какой-то госорган или что, и людям грубят, да, отсылают их в другие кабинеты, то есть сейчас такое не принято. Деловой этикет это не пропагандирует. Это все-таки прошлый век такой, сейчас в тренде доброжелательность. Плюс обязательно, да, чтобы внутреннее сияние это было на высшем уровне, должна быть одежда по случаю.
То есть случай – это действительно тот контекст, как я говорила, на байкерской вечеринке одна одежда у вас должна быть, а в стенах библиотеки массовое мероприятие должно быть другая совершенно одежда. Кстати, ничем не отличается летний стиль от зимнего, да. Летом не стоит надевать шорты, да, какие-то короткие юбки, не стоит приходить на работу без капроновых колготок там и так далее, да. То есть это все прописано в деловом стиле, о нем немножко позже, да, на последующих занятиях поговорим. Ну, то есть все это нужно иметь в виду. И плюс обязательно, чтобы запомниться, да, таким быть интересным оратором, которого ты запомнишь, может быть, не запомнишь, как его зовут, может быть, не совсем запомнишь тему, да, но запомнишь, как он говорил, да, что он действительно был интересен и какую-то деталь его гардероба. Вот, например, я тоже подумала, какие можно использовать детали гардероба так, чтобы вот в качестве этой приманочки небольшой, да. Многие, кстати, насчет вот этой приманки используют бейджики свои, да, они выполняют в различных техниках, кто-то даже с какими-то аппликациями, да, кто-то разукрашивает их так, как душе придется, да, но чтобы это в контекст мероприятия, конечно, вписывалось. То есть тоже бейджик – это как способ самовыражения, да, и та приманка, которая, собственно, помогает притянуть взгляд слушателя на себя. Я подобрала несколько таких картинок вам, да, реальных, которые могли бы помочь. Я ни в коем случае не призываю вас сейчас то, что я покажу, скупать, там, заказывать, да, придумывать что-то, но как я это вижу, как я вижу эти приманки, да, как интересный такой выход. В основном, конечно, возможности для женщин тут больше, да, представлен. Для мужчин более сдержанный, конечно, гардероб. Я вижу, что у нас среди слушателей есть и мужчины, да, поэтому для мужчин тоже, конечно, подобрано, но гораздо меньше. Давайте начнем. Вот смотрите, да, то есть брошь, она как способ такого самовыражения и хорошая приманка, да, но что она позволяет, что примечательно, она позволяет оставаться в поле вот этого делового стиля, да, она не выбивает деловой стиль, она не делает его вульгарным ни в коем случае, она не делает его каким-то бытовым, нет, напротив, хорошая брошка, да, может спасти какой-то вот образ ваш, да, помочь этот образ вытянуть для мероприятия какого-то, ну и запомнится, да, слушателям. Вы посмотрите, такой замечательный жук, да, может быть, он большой, а вот нашла еще такой образ, где несколько жучков, да, которые на плече у девушки, да, тоже вполне привлекают. Тут и стрекоза, и какие-то пчелки, да, то есть тоже очень интересно. Притом никто не может сказать, что это, например, образ не из делового стиля, что это он, например, не приемлем для библиотеки. Абсолютно приемлем, да, абсолютно в рамках делового стиля. Вот такая брошка тоже очень лаконичная, да, то есть, опять же, очень меняет образ. Представьте вот этот образ, например, без этой брошки, да, немножко скучновато, наверное, да, брошка дополняет его и каким-то действительно таким приманивает, да, взгляды слушателей, наверное, ну, действительно создает такое благоприятное впечатление об ораторе, об его именно образе. Вот такая тоже брошечка, да, тоже интересная, тоже может спасти образ, да, его поднять, его какое-то ему новое дыхание дать, новые какие-то грани открыть, тоже можно использовать вполне. Такая брошечка, да, тоже интересная, необычная, тоже вполне деловой образ, да. Можно представить без этой брошки как-то немножечко скучно, да, а с брошкой как-то вот заиграл. Мне понравилось, по крайней мере. Я, опять же, говорю, что это только мое мнение, да, возможно, вы с ним не согласитесь, потому что действительно, сколько людей, столько и мнений, у каждого свои вкусы и свой взгляд на тот или иной вопрос. Поэтому вот я предлагаю, а ваше уже дело либо принять, либо, может быть, свое что-то предложить. Вот у Павла Воли, очень долго искала эту картинку по всему интернету для вас. Его это выступление было уже, наверное, лет 10 назад, я смотрела. Я даже не помню, о чем он говорил, если честно, но запомнился вот его вот этот образ в качестве мужского образа, да, я тут привожу его. Конечно, маечку стоило ему футболку какую-то другую, да, надеть, если это был бы какой-то более деловой образ, чтобы его вывести на этот более деловой образ. Но мне понравилось, что в пиджаке у него, да, в кармашке вместо
как подобается, да, вместо носового платочка именно ножницы, да, в тон футболки. То есть очень интересное такое решение. Я еще раз подтверждаю, это очень давно его выступление было. Даже не смогла найти полностью образ. Вот то, что нашлось, тут вам и показала. То есть такое интересное решение, действительно такая приманка для зрителей. И действительно этот образ мне очень запомнился. У него еще были серые брюки такие, ну, потрясающий образ на самом деле, да. Интересно стилисты решили его, ну, и я тоже решила его привести в качестве такого хорошего примера. Давайте дальше. Значит, какие будут рекомендации, да, к проведению массовых мероприятий, в том числе, да, ну и касающиеся морального настроя, чтобы все это вы заранее знали, да, что представляет из себя ваше мероприятие, да, и какие его этапы будете проводить, и как именно поступить в том или ином случае. Придите заранее, да, первая рекомендация. Придите заранее. В таком случае будет ощущение, что пришли к вам, а не вы пришли. Вы представляете себе, да, всегда, когда в школе, например, да, ученики уже пришли, заняли свои места, и только после учеников, после уже всех, иногда приходит запоздавший учитель, совершенно взмыленный, не причесавшийся, да, не успокоившийся после такого, может быть, интенсивной пробежки, да, до школы. То есть это смотрится некрасиво, да, и когда уже урок начался, прозвенел звонок, и учитель только еще наполовину в классе, наполовину в коридоре, да, то есть одной ногой в коридоре, другой в классе, такого быть, конечно, не должно. Вы должны заранее прийти, да, и занять свою позицию. Еще помимо этого, да, есть психологический момент. Главный тот в аудитории, да, ну мы все родом из природы, да, мы все немножечко, кто читал тогда литературу, например, о связи животных и людей, да, и привычек, и инстинктов, знает наверняка, что, да, собственно, главный тот, кто первый занял территорию. Поэтому если вы заняли аудиторию первым, территорию заняли вы первым, вы главный. И поэтому к вам в любом случае сразу будет приковано все внимание слушателей. Это важно. То есть вы должны территорию занять заранее. Если вам рекомендую также, если, например, вам приходится куда-то выбежать после, да, например, заняли аудиторию, ну, вам нужно выбежать. Пометьте аудиторию, оставьте свою сумку на столе или свою папку с докладом, то есть аудиторию заняли и пометили, да. Так, если сказать простым языком, обязательно должны быть вы первые, если это ваше мероприятие. Это не касается, конечно, тех, когда вы докладчик. Докладчики, и там все приходят в различное время, да, и занять аудиторию первому, наверное, тут не так важно. Если чувствуете снижение внимания, сделайте что-нибудь, что разбудит всех. Да, либо уроните предмет. Ну, не специально, конечно, и не на пол, да, а вот так, как будто бы, да, сымитировать такое потерю предмета. Пошутите, пройдитесь, откройте, закройте окно, снимите жакет, пиджак, да, пройдитесь с зала обратно, то есть вы должны быть динамичны. Если цель, да, вот цель слушателей, да, это смотреть на вас, слушать ту информацию. Вы должны двигаться обязательно, да, тогда внимание не будет пропадать. Вы должны читателей своих посетителей, да, своих пользователей библиотеки держать в тонусе. Да, в тонусе это постоянно их внимание должно приковано быть к вам. А для этого вы должны быть интересны, вы должны менять свою локацию в аудитории. Это важно. Будьте динамичны, не стойте как истукан. В том числе, да, это касается и жестикуляции. Если вы мне в одной из анкет я увидела мне замечание, что я жестикулирую. Я жестикулирую, потому что не жестикулировать невозможно. Жестикуляция должна быть умеренной. Не такой, не выше головы, да, и не махаться перед лицом. Но, тем не менее, она должна быть. Если жестикуляции не будет, это вы будете неинтересны. Вы будете как такое, как робот стоять, какую-то доносить информацию, но без жестикуляции вы будете неинтересным собеседником. Ну, к сожалению, факты есть факты. Поддерживайте диалог обязательно. Вы должны продумать, да, то есть вы должны обращаться к аудитории, вы должны спросить, например, одного, двух человек, трех, выбрать за свое выступление и опросить, сказать, а вы что-то слышали по этой теме? Как вы считаете, правильно ли поступил тот или иной герой? Да? То есть вы должны обязательно со своим залом, со своей аудиторией быть в контакте, быть на связи, быть на одной волне. Они должны к вам обращаться, вы должны к ним, да, то есть вы должны быть открыты для диалога.
если они захотят задать вопрос, не обязательно, не надо никого останавливать, не надо говорить, ой, все вопросы в конце, потому что в конце человек может просто забыть вопрос или постесняться спросить, или его вы осадите, да, то есть прервете, возможно, он потом постесняется второй раз подойти и задать этот вопрос, поднять эту тему, да, поэтому все нужно делать своевременно. Появился вопрос, вы договорили тот отрезок речи, который был у вас заготовлен, и пожалуйста, вы увидели, что человек тянет руку, либо как-то сигнализирует, вы у него спросили. То есть это нормальная совершенно практика. Всегда найдется человек с какими-то каверзными вопросами, да, уделите ему внимание по максимуму, удовлетворите его потребность быть услышанным, можно даже его вывести к себе, да, если это он хочет чем-то поделиться, чтобы его видела аудитория, и если, конечно, у вас есть на это время, потому что если время ограничено, к сожалению, такого сделать не получится. Но человеку, который очень хочет, можно выделить 2 минуты, чтобы он был услышан, иначе он просто уйдет в противном случае, да, неудовлетворенным, то есть при любом исходе вы должны дать ему пару слов, да, если он хочет как-то либо дополнить вас, либо что-то спросить, пусть даже несколько вопросов, вы должны быть к нему доброжелательны и действительно его услышать. Меньше сухих цифр, да, то есть если у вас, например, касается каких-то исторических фактов, да, выступления, массовые мероприятия, не надо такого, что вот 18 июня такого-то года, да, дальше там через 3 дня, а именно такого-то июня такого-то года было войско в количестве там, не знаю, точное количество 1238 человек. То есть немножечко округляйте, немножечко внимание слушателей не надо концентрировать на конкретных цифрах, да, конкретных суммах, нужно немножечко его разбавлять. Да? Сказать, тысячное войско, да, войско составляло 1000 человек и так далее. То есть было примерно в таком году, в таком веке, да, в 1930-х там, и так далее. То есть нужно немножечко, у вас пусть эта информация будет на слайдах, да, которая представлена в презентации, тоже будем попозже с вами разговаривать, но для читателей, которых вы, например, для читателей, для которых проводите мероприятия, не надо их этим грузить, да, то есть максимально сделать для них расслабленную обстановку, да, максимально упростить, потому что все-таки люди приходят не только получить знания, но и отдохнуть как-то душевно, да, поэтому важно о них тоже заботиться. Старайтесь меньше говорить о себе и больше о своей аудитории, да, то есть, конечно, ваш опыт интересен, да, если вы будете с ним делиться, но все же, да, важно учитывать и мнение аудитории. Давайте дальше. И обязательно нужно улыбаться, да, то есть быть доброжелательным. Люди, которые не улыбаются, ну, вы, наверное, всегда представляли, где мы учились, да, кто в университете, кто в колледже, да, всегда были такие преподаватели, которые приходили очень хмурые, вставали за кафедру, и, конечно же, да, вам интересно было их слушать, вспомните? Ну, вряд ли, да, потому что они сами не иногда даже, у меня в том числе были такие преподаватели, которые даже не обращали внимания на аудиторию. Кто-то вышел, пришел ли он, не пришел, да, пол аудитории ушли, то есть он был зациклен на именно тексте, которым он говорит, и на аудиторию не обращал внимания. То есть это неправильно, да, мы должны работать с аудиторией. Давайте поговорим теперь о том, что может испортить выступление, да, как не испортить выступление, теперь поговорим об этом. Опоздание оратора. Как я уже сказала, оратор должен первый занять аудиторию. Если он опаздывает, да, соответственно, это просто не камильфо, да, деловой этикет это не принимает полностью, да, то есть опозданий не должно быть. Вы должны прийти вовремя. Как, собственно, и раздражает и слушателей, ну и, собственно, и самого оратора может это раздражать, и других людей, да, когда мероприятие задерживается. Возможно, посмотрите, пожалуйста, будьте внимательны к этому. Возможно, человек пришел на мероприятие, действительно у него есть, он выкроил действительно только 45 минут. И если вы пообещали начать мероприятие в 11 часов, он уже планирует, что в 11:45 он выйдет из здания библиотеки. Нужно уважать его мнение, да, его обязательно прислушиваться
к тому, что написано у вас в программе, да. Если написано, что мероприятие длится 45 минут, значит, нужно действительно его укладывать 45 минут и начинать вовремя. То, что представьте себе только, если вы назначили выступление свое на 11, а начали в 11:15, то человек, который хочет посвятить этому 45 минут и уйти в 11:45 из здания библиотеки, выйти, он вынужден будет с части мероприятия уйти, да, так и не дослушав, возможно, оно ему действительно нравилось, возможно, действительно он был заинтересован весьма, да, и хотел поприсутствовать. То есть важно уважать таких людей. Это действительно по-деловому, деловой подход. Слишком быстрая речь может тоже сбить, да, читателей, слушателей, да, если вы будете тараторить, они могут не понять, могут постесняться, сделать вам замечание или попросить поговорить чуть помедленнее, да, поэтому тоже важно прислушиваться к читателям, да, самому слышать себя и действительно, если речь ваша слишком быстро, немножко замедлиться, успокоить свое дыхание, да, это все помогает, дыхательная гимнастика, о которой мы говорили в прошлый раз. Оратор не представляется публике. Очень часто, да, например, оратор не представился публике и начинает свой доклад, свое выступление. И тогда человек, который хочет что-то спросить, он уже нужно, да, как-то он хочет вежливо спросить, он должен вынужден в середине вашего мероприятия, например, поднять руку и сказать: извините, а как я могу к вам обратиться? Да, и тут вы понимаете, да, что я-то не сказал, как меня зовут, да, то есть это тоже противоречит нормам, да, эффективного публичного выступления. Тогда нужно будет, пометьте себе, да, в своем плане, обязательно всегда это прописывайте, что я должен представиться, да, как меня зовут, чтобы слушатели могли ко мне обратиться вежливо, так, как это подобает. Потому что не так, чтобы они понимали: ой, извините, потому что извините, это очень часто заменяет, да, обращение по имени-отчеству, либо по имени, как вы себя сами величаете. То есть важно представиться так, как действительно хотели бы, чтобы к вам обращались. Если по имени-отчеству, тогда по имени-отчеству. Если вы хотите там, например, только по имени, ну, только по имени и представляйтесь, в этом нет ничего страшного. Сейчас это даже очень по-европейски. Сейчас по нормам, да, таким бывает международным, отсылают письма, да, пишут мне, например, даже не Владимир Владимирович Путин, да, а Владимир Путин. То есть это нормальная совершенно практика. Поэтому если вы принимаете такую позицию, принимаете такой образец обращения, очень даже допускается. Слишком большой объем информации может быть представлен, да, тоже понимаете, что в этом объеме информации, который, если вы очень много информации предоставляете, то пользователь, читатель может просто потонуть. Просто вы постараетесь вместить столько информации в 45 минут, да, или в час, просто которую невозможно, она не объем, вне этого объема времени. И, к сожалению, это тоже не добавляет успеха вашему мероприятию. То есть читатель должен остаться в таком легком предвкушении еще какой-то информации, возможно, да, вот я поищу, я еще почитаю, а я еще хочу вот эту книгу прочитать, действительно, которую порекомендовали, чтобы узнать еще больше. То есть вы должны с таким немножечко голодными отпускать пользователей, да, чтобы они посетили отделы, да, и взяли книги, которые вы рекомендуете. Это важно, да, потому что если вы всю информацию перед ними выложите, конечно, зачем им будут книги интересно, неинтересно им будет, да, они ушли, они все получили, то есть важно немножечко еще рекомендации давать таких книжных, действительно библиотечных. Отсутствие пауз в речи, то есть если человек тараторит, да, монотонно совершенно, паузы в речи еще для чего ведь нужно, чтобы люди призадумались немножечко, да, окунулись в свои мысли, а что я думаю по этому поводу, а как мне так вот интересно сделать мероприятие, ой, а что я знаю об этом. Ну, то есть какие-то мысли у них должны возникать об этом, потому что пауза – это всегда погружение в себя. Ненужные сведения даете, например, да, вот куда-то углубились, какую-то воду начали лить, да, на мероприятие, образно выражаясь, то есть тоже неинтересно будет пользователям. Пользователям действительно нужны вот эти вот орешки, да, уже очищенные. Диалог с кем-то одним из присутствующих. Бывает такой, да, из разряда тех, вот, которые задают каверзные вопросы, и люди интересующиеся, которые один за другим задают вопросы. И получается, что остальные, возможно, остальным-то это не интересно, да, и важно тоже этого человека поблагодарить за те знания, которые он, да, которыми он располагает, которыми хочет поделиться, и предложить, например,
поделиться ими после уже мероприятия с теми, кто захочет, например, остаться, да, потому что важно соблюдать еще и регламент мероприятия, да. Оратор не обращает внимания на реакцию аудитории. Как я уже сказала, да, можно смотреть куда-то вдаль или смотреть свой текст, который я, кстати, не рекомендую, да, использовать. Ну, как план можно оставить, но прям текст не нужно его распечатывать и перед глазами класть, потому что это вас отдаляет от аудитории. Вы больше концентрируетесь на самом тексте, а не на реакции публики, не на том, кому вы говорите, да, вот как-то отдаляетесь, абстрагируетесь, это нехорошо. А, Тогда вы, если вы распечатаете текст перед собой, положите и будете с него зачитывать, да, то тогда вы не сможете обратить внимание на ту аудиторию, нравится, не нравится. Может, кто-то уже уснул, да, вы не увидите, то есть это нехорошо. Вы должны обязательно обращать внимание на аудиторию. Слишком долгие ответы на вопросы, да, если вам задан был вопрос, и вы начинаете, ну вот, и начали там с 18 века, и сегодняшним днем закончили, да, и это еще заняло еще 15 минут помимо вашего выступления. Такого быть тоже не должно. Все должно быть очень кратко, емко, и я говорю, всегда можно сказать человеку, который интересуется, что вы готовы после мероприятия ответить на все его вопросы, которые действительно интересны, которые действительно он заинтересован в теме, и действительно вы его поможете и даже порекомендуете литературу. Тогда человек удовлетворится и будет, собственно, ждать не только продолжения мероприятия, но и его окончания, потому что вы сможете поговорить с ним. А слишком активная жестикуляция, как я уже сказала, да, она только вредит, потому что есть люди, которые от волнения, ну, или по любым другим причинам активно жестикулируют. Поэтому можно взять в руку всегда какую-то, например, ручку, карандаш, только ручку, не которая щелкает, да, потому что люди некоторые от волнения начинают щелкать. То есть вы себя это знаете, свою особенность, да, возьмите какой-то предмет в руку и подержите, если вам мешает, например, это излишняя жестикуляция, потому что все должно быть в меру. И тогда это будет со знаком плюс. Если это будет чрезмерно, это со знаком минус. Не смешные шутки или истории. Есть такие юмористы, да, наверное, все их знают, которые рассказывают, ну, шутку могут найти по любому поводу, да, в любом контексте, в любой ситуации. Это тоже нехорошо, потому что вам, возможно, смешно, другим, может быть, и не смешно. Да, потому что чувство юмора все-таки у всех разное, и мы имеем на это право, мы люди все разные, соответственно. Поэтому лучше приберечь шутки или интересные истории для своего более близкого окружения, да, ну или если вы действительно уверены в успехе шутки, все-таки можно какой-то юмор подпустить, да, если вы уверены в успехе, повторюсь. Постоянное прикосновение к волосам. Есть люди, которые постоянно поправляют прическу, да, просто стоят, и вот 45 минут из 45 они поправляют прическу. Нет, такого быть не должно. Если у вас действительно мешается волос, один раз поправили, и, собственно, все, да. До следующего раза, пока вам необходимо будет поправить что-то прическу, вы не трогаете ее, да, не поглаживаете, потому что поглаживание волосам, их постоянное участие в выступлении, да, это, конечно, свидетельствует о том, что оратор, ну, волнуется. Оратор не дает нужных пояснений. То есть очень важно, что в процессе выступления, если возникает необходимость что-то пояснить, чтобы оратор действительно это пояснял. Вы, например, говорите, что, ну, предположим, тема касается, например, блокады Ленинграда, и вы говорите, вот, что на Бадаевских складах мальчишки бегали на Бадаевские склады и набирали землю, да, и у людей сразу, ага, вопрос, а что за Бадаевская земля? Что за Бадаевские склады? Вы должны пояснить, вы здесь должны остановить немного свое повествование об этих мальчишках, которые что-то делали с этой землей, да, и поговорить о том, а что такое Бадаевские склады, что на них вообще-то продовольствие, да, хранилось, которые были разгромлены, разбомбили их фашисты, да, что все, что там хранилось, оно под действием осадков впиталось в землю, да, и поэтому земля была то масляная, то сладкая, и она представляла действительно интерес для мальчишек, которые туда бегали и которые потом эту землю продавали. То есть вы должны обязательно давать какие-то пояснения, потому что если по-иному поступить, то пользователь, который пришел, да, на мероприятие, он вынужден будет после мероприятия где-то гуглить, а что такое Бадаевские склады, а что с ними стало, да, и так далее. То есть нет, вы все должны в рамках темы, то, о чем говорите, все пояснять. Пожалуйста, это себе имейте в виду. Даже если регламент у вас довольно такое динамичное выступление должно быть, все равно все, что вы говорите, должно пояснений
иметь. Если оно не имеет пояснения, тогда другую часть укоротить, либо вообще избавиться от этого. То есть все, что вы говорите, поясняйте. Не можете пояснить, уберите, замените другой какой-то информацией. Слишком медленная речь, вы знаете, да, тоже бывает такая проблема у ораторов. Если речь медленная, да, то, соответственно, уменьшается количество полезной информации, которую вы получаете за энное количество времени, либо увеличивается время проведения мероприятия. Это тоже ни то, ни другое не может идти в плюс оратору, да, и в копилку библиотеки, конечно. Невнятная речь. Опять же, невнятная речь, мы можем с ней бороться с помощью скороговорок, с помощью артикуляционной гимнастики, да. И монотонная речь также может навредить любому мероприятию, когда оратор не выделяет какие-то значимые участки своего выступления голосом, который любое выступление, любой участок, да, не означает совершенно ничего, для него все ровно, да, это тоже огромный-огромный минус. Далее, у оратора нет визуального контакта с аудиторией, да, то есть вся аудитория должна иметь контакт. Не все могут смотреть на вас в процессе выступления. Кто-то погружен в свои мысли, кто-то может отвлечься, да, слушает вас, но тем не менее вам в глаза не смотрит. Это не обязательно требовать от них, чтобы они все смотрели вам в глаза. Важно иметь контакт. Несколько человек себе выбрали, которые вам могут что-то на вас смотрят, да, и с вами визуальный контакт имеют. Этого достаточно. Не надо требовать себе прикованного всеобщего внимания, это лишнее. Иначе вы просто будете погружены в эти мысли, что если на вас не смотрят, значит, вас не слушают. Это не так. У всех людей каналы приема информации разные. Может быть, кто-то будет увлеченно смотреть на вашу презентацию. О презентации тоже поговорим, какая она должна быть, да, но уже в следующие на следующих наших занятиях. Конечно, люди через разные каналы получают информацию. Оратор читает информацию со слайдов. Бывает такое, что в слайдах то, что говорит оратор, и то, что представлено на слайдах, это слово в слово одна и та же информация. Да? То есть оратор оборачивается, и можно даже оратору уйти, и человек просто будет читать информацию со слайдов. Это, конечно, неправильно. Да? Слайды – это наверное, если представить, что человек плывет по морю, да, по реке, то свое презентация, да, это все-таки весло, она помогает плыть, да, но выступление, сам оратор – это та лодочка, да, которая плывет, то есть это важнее. Презентация помогает, все-таки без весла далеко не уплывешь, но основное, конечно, без лодки вообще никуда на воду не выйдешь, да, то есть важно это помнить, как лодка и весло, да, весло – это презентация, лодка – это то, что вы говорите, это вы оратор. Слишком большое количество слайдов. Представляете, да, вот, иногда смотришь, когда еще показывает слайды, отсчитывает, да, программа, когда началось выступление оратора, и ты видишь 1 из 61, и ты думаешь, о боже, еще 60 слайдов помимо этого, да, причем если они насыщены информацией, то ты понимаешь, что ты здесь потонул, что ты останешься здесь не на предложенный час, а, пожалуй, на 2 или на 3, то есть это такого ощущения не должно быть. Слайдов должно быть умеренное количество. Об этом тоже поговорим, не переживайте. Слишком быстрое перелистывание слайдов тоже не приветствуется, да, то есть когда человек только посмотрел, ой, нам это не важно, ой, это мы пропустим, то есть тоже, а человеку, возможно, это было интересно, поэтому все слайды должны работать, да, если слайды представлены, значит, что-то вы должны с ним сделать, как-то его прокомментировать, это обязательно. Использование спецэффектов в презентации, да, некоторые любят, когда тут вылетает, там выплывает, тут появляется, тут мигает что-то. Нет, это для рекламы больше, да, какие-то рекламных, например, ВКонтакте рекламных постов и так далее. Это уместно. Но в презентации при проведении мероприятия это неуместно. Поэтому, пожалуйста, от этого избавьтесь, да, когда разного рода буквы, разноцветные там и так далее, они вылетают при смене слайдов. Это некрасиво. От этого избавьтесь. Оратор не укладывается в отведенное время. Ну, это я уже сказала, да, то есть если он не уложился в отведенное время, значит, он плохо спланировал, да, то есть на докоммуникативном этапе он плохо рассчитал время, которое превышает заявленное, да, то есть это тоже очень плохо. Ну,
теперь в завершении нашего занятия, да, хочется сказать, что очень важно, да, моральный настрой, действительно иметь, да, правильный моральный настрой перед выступлением. Важно почему? Потому что это настраивает не только вас на позитивный результат, но и ваших зрителей, ваших слушателей. Очень буду рада видеть какие-то вопросы, какие-то примеры, как я уже сказала. Ну и, пожалуй, тогда на сегодня мы прощаемся и встретимся уже на следующем занятии, посвященном внешнему виду оратора. Спасибо большое за внимание. Всего доброго, до свидания.